Літо не перепона для красивого макіяжу. Так вважають героїні нашого наступного матеріалу. Як правильно підібрати косметику у спокотні дні? Про це будемо говорити з нашим експертом, косметологом Мариною Козачинською. Доброго ранку, Марина. Доброго Але витро. на початку давайте подивимось наш матеріал про наші героїні. Повернемось до розмови. Пека для Катерини привід прихопити із собою термальну воду. Влітку дівчина користується таким косметичним засобом кілька разів на день, бо це освіжає обличчя та не псує макіяж. Розпризгиваю на розстоянні десять-п'ятнадцять сантиметрів цьому макіяж не смазуваються, вона убирає жирний блеск. подобається, як нравиться матує кожу. Ну і освіжає, естественно. В жару просто незамінна річ. захищати шкіру обличчя від шкідливих сонячних промінів та ультрафіолету радить усім жінкам візажист Юлія. Тож влітку обирайте косметику зі спеціальним сонцезахисним фактором. Наш основний враг ультрафіолетові лучі. Незаметно на вашем личике появятся морщинки, пигментные пятна и веснушки. Как крем под макияж, так и тональные основы имеют факторы защиты. В летний период я рекомендую использовать фактор защиты 25. Если вы едете в более жаркие страны, используйте факторы защиты 45 либо 50. Также, чтобы позбутися жирного блиску на обличье, надайте перевагу кремам под макияж легкой текстуры. Это гели либо эмульсии. В своей работе я использую капсулы на основе морских водорослей. Они хорошо увлажняют кожу, макияж держится дольше и кожа не блестит в, в течение всего дня. И чтобы иметь бездоганный вид, протягом всего спекотного дня вы используете водостойку душ для вей и специальный фиксатор для макияжа. Сбрызнем лицо фиксатором для макияжа на расстоянии 10-15 см от лица, освежает нашу кожу в течение сегодня и фиксирует наш макияж. Тож як іще ще захистити шкіру обличчя влітку, якою декоративною косметикою користуватися у спекотну погоду? Та які засоби неодмінно мають бути у літній косметичці? Ну и несмотря на то, что синоптики пока нас не балуют жаркими летними днями, их все-таки больше летом, чем в любое время года. И действительно, что должно быть в первую очередь в косметичке женщины летом? Ну, в первую очередь, безусловно, как ваша героиня сказала, должна быть термальная вода. Угу. Без нее не обойтись в летний период. А помимо этого, мы все девочки хотим хорошо выглядеть, декоративный уход нам необходим тоже, не только одни полезности может быть это основа или тональный крем который на водной основе то есть более легкой текстуры не очень плотный не жирный это допускается в горячий да. период скажем летом это компактная пудра желательно летом пользоваться кистью mm -hmm. а не наносить с потому что лицо вогкое влажное и это просто гигиенично mm -hmm. Это, конечно же, салфетки сухие. Это влажные салфетки. Это гигиена рук, потому что мы можем часто прикасаться к лицу, чтобы промокнуться, и для того, чтобы руки были стерильны, угу. безусловно, должно быть средство для гигиены рук. Если мы выбираем тональный крем, каким он должен быть? Максимально легким. Он должен увлажнять. Он должен питать. Что он должен делать? Потому что при ярком солнечном свете мне кажется, ну толстый грим некрасиво Согласна. выглядит. Это, немного ну, скажем так, вульгарно и совсем не соответствует нашей позиции wellness по жизни. То есть тональная основа должна быть э, не навреди первое да. летом. Не навреди это легкая основа, легкая текстура, то есть водянистая. Он не должен быть плотным. Когда вы выдавливаете каплю на руку, она не должна стоять горкой, uh -huh. а должна быть легкой, водянистой. И обязательно с spf защитой. Это однозначно требования к тональному крему или к основе. Если SPF-защита маленькая, защита а этот тональный от солнца. крем вам... Да, защита от солнца. Если SPF-защита от солнца маленькая, а этот тональный крем вам подходит для лица по текстуре, вы просто берете обычную защиту угу. от солнца и добавляете. К своему тональному крему, то есть нанесли горошинку тонального крема, капнули защиту от солнца, размешали вместе и нанесли на лицо. То есть вы своему тональному крему, любимому, увеличили защиту от солнца. Ну все-таки летом много солнечных дней, если кожа уже немного подзагорелая, кожа в принципе ухоженная, мы можем не пользоваться тональным кремом. Я правильно понимаю? Конечно. Безусловно. Это должен быть увлажняющий крем, его хватит. Да, термальная утренним. вода или все-таки это рекламный ход, и мы можем пользоваться, например, минеральной водой из пульверизатора. Давайте об этом, ты еще не можешь. Скажу сразу, да. нет. Почему? почему? Объясню, почему. Потому что состав э, обычной воды это H2O. Состав термальной воды намного сильнее и больше. То есть там есть микроэлементы, антиоксиданты, успокаивающие средства. Если вы заметите в любой... Э, у любой мамочки, скажем так, обязательно в сумке лежит термальная вода для ребенка. Потому угу. что обладает прежде всего успокоительным эффектом. Плюс обычная вода, попадая на кожу, вытягивает за собой собственную влагу. Если вы когда-то замечали, умывшись и случайно не промокнувшись да. полотенцем, кожа стягивается буквально. Термальная вода не дает этого сделать. То есть орошая лицо, мы не брызгаем, мы орошаем, мы делаем некое облако из влаги. Эти микрочастички, попадая на кожу, освежают, успокаивают и не дают возможности собственной влаги выйти из кожи. Ну еще наша героиня в сюжете говорила о том, что она матирует, это очень важно летом. Она действительно это делает или это все-таки... Э -э, я думаю, у ей так хочется ей так хочется, ей так хочется. Я понимаю, если говорить о румянах они да. уместны летом потому что зимой действительно очень приятно кожу как-то освежить румянами в том числе летом насколько это допустимо скажем так есть два варианта румян которые приемлемы летом это корректор да с помощью которых мы можем создать некий изменить слегка овал угу, То есть, угу. и вторые румяна вот такого вот оттенка светло-розового которые даже на смуглой коже дают юность правильно uh -huh. правильно нанесенном месте. Визажист, консультант-визажист покажет, в зависимости от типа лица, где правильно нанести эти розовые румяна. Ближе к скулам, чуть дальше, ближе к виску, для того, чтобы была свежесть. То есть uh -huh. даже на темной коже некая такая вот... Юность никогда не помешает. Если говорить о тенях для глаз, они да. нужны летом или только исключительно, если мы выходим вечером, например, уже, мы у моря или не у моря, ну, в общем, днем, мы можем использовать тени или нам хватит тушь? Нужны или не нужны, понятие относительное, то есть нужно быть здоровым. Здоровье – это красота. Тени, если девушка хочет, считает, что не может без них жить и их нанесет, ничего страшного в этого не произойдет. Но есть некий такой дурной тон, да, когда да. мы днем или когда мы в жару, или когда мы идем на пляж, наносим сильный грим или видимый. То есть есть макияж, который ньют, то есть невидимый макияж. Это э, никто не запрещал. Но видимый и явный не совсем не только полезен, не совсем красивый наверное, летом. Но это выборка. Ну, мне кажется, когда мы идем на пляж, нам хватает, конечно, либо же увлажняющего крема, ну и чтобы он защищал нас от солнца. Согласна. Если же мы находимся в городе, еще вопрос о помаде или о блеске для губ. Что более уместно летом? Помада яркая, насыщенная, блеск для губ, просто увлажнение. Давайте еще поговорим С... об этом. Какие виды есть? Понимаю. Есть различные тоже виды. Сразу скажу, сказать: летом сложно, нежелательно наносить водостойкие помады. Они и без того сушат губы, Летом высушат еще больше. То есть вид будет красивый в течение дня, но к вечеру вы будете чувствовать дискомфорт, и это будет не совсем приятно. То есть, по необходимости, если мероприятие необходимо нанести водостойки, пожалуйста. Если нет, не стоит. Лучший вариант это вот такого вот плана средства которые не имеют цвета они бесцветные они сабые обычно... это увлажняющие. СПФ, да угу. увлажняющие они следят за губами то есть это дает возможность им быть всегда влажными ухоженными но помимо простого увлажнения, хочется же добавить цвета. Это тоже не помады, это, наверное, блески. Угу. Они комфортны, они имеют увлажнение, некий вот этот вот элемент увлажнения, да. а их легко удалить, если да. уже прошел срок годности да -да -да. его, и нанести опять же свежий. И они дают вот этот вот элемент, который сейчас моден, называется влажные губы. Угу. То есть вот летом влажные губы это красиво. Легкий, незаметный макияж. И давайте буквально несколько слов. Салфетки влажные, салфетки сухие. Да. Зачем? Для они чего? Если по какой-то причине у нас нет термальной воды, у нас нет возможности э, освежить себя, закончилось, неважно, что... И да. всегда должны быть салфетки влажные желательно с пометкой для лица. То, что можно для лица, можно и для рук. То, что можно для рук, для лица не совсем. Поэтому мы можем всегда влажной салфеткой промокнуться и дать ту же свежесть, которую в принципе, дает термальная вода, если мы не будем вытирать лицо и не уберем свой собственный макияж. А промокнуться можно. Сухие салфетки а, – это только лишь для того, что если влага лишняя да. на лице, нам ее много, мы вспотели или просто да. было жарко, то желательно не взять пудру Пр... и угу. припудрить это все, а сначала промокнуть сухой салфеткой. Спасибо, Марина. Очень доступно и очень емко. Я нагадаю, на наши запитания ответила косметолог Марина с недавно тревая. Будем разом.